Сейчас мы покажем, как горит кумовая сера, которая используется для обкуривания подвалов теплиц. Значит, ее расход идет 700 грамм на 10 кубов помещения. Вот мы сейчас ее запалим. Процесс работы какой? Занесли, положили на железяку и подпаливаете. И закрываете помещение. Находиться в помещении, когда горит сера, строго запрещено, так как можно отравиться газом. Потом нужно будет зайти и проветрить помещение на день на два. Вот так она будет сейчас гореть. Вот она горит. Так вот мы видим, вся сера сгорела. Полностью ничего не осталось. Она горяченькая. Деревяшка тоже сгорела. Значит, вдыхать нельзя. Очень едкий запах. Очень плохо становится человеку. Значит, Для дезинфекции подвалов, теплиц. Очень хорошо подходит. Рекомендуем.